Спікер парламенту Грузії Шалва Папуашвілі підписав закон про іноземних агентів. Повністю набуде він чинності через 60 днів після того, як держвідомства проведуть підготовчу роботу. Вахтанг Майсає, експерт центру зовнішньополітичних досліджень з Грузії. Зараз з нами на зв'язку. Пане Вахтанге, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні, героям слава ухвалення законопроекту про іноземний вплив супроводжувалося масовими акціями протесту в Тбілісі, масовими затриманнями. Законопроект пройшов перше читання, друге, третє. Законопроект навіть подолав вето саломи Зурабішвілі, президентки Грузії. Скажіть, будь ласка, як так грузинські мрії вдалося подолати абсолютно всі перепони? Невже немає нічого, що здатне зупинити цю партію. Да, я приветствую вас абсолютно точно. К сожалению, закон принят, и сегодня как раз председатель Прайана подписал, и я уже завтра, как раз после выхода в соответствующую публикацию, этот это, это закон, законопроект уже войдет в силу как закон. Да, так произошло, что как раз некоординированность, так сказать, политических партий, амбиции оппозиционных партий, некоторые которые, как говорится, ну, я бы сказал, непрофессионально подошли к этому вопросу, только оставили, как говорится, вот на такой волнующей, как говорится, волне протеста, И только некоторые, я бы сказал, молодые студенты, молодые, так сказать, лидеры, так сказать, ну, выбились, как говорится, в массы, и они, как говорится, руководили этим протестной массой. Но, с другой стороны, я должен сказать, что в отличие от первой, как говорится, варианта, когда первый раз этот закон был абсолютно отозван, то были другие моменты, другая геополитическая ситуация. Тогда, тогдашнее, так сказать, российское правительство Грузии не имело конкретной поддержки со стороны Кремля. Сейчас эта поддержка уже появилась. Я даже больше скажу, что даже появились здесь конкретные российские политтехнологи, конкретные, так сказать, политические министерства, которые, скорее всего, создали здесь такой некий штаб, который помогал правящей клике, как говорится, осуществлять целенаправленно вот такие противоположные контрреволюционные, так сказать, меры. Я думаю, что э, Кремль, как говорится, очень хорошо извлек уроки из э, Майдановской революции. И сейчас, как говорится, не допустил, так сказать, в контексте, и в контексте так называемой гибридной войны, или, можно сказать, информационно-психологической войны, он нас учил то, что Кремль не смог осуществить по отношению Януковича и по отношению Майд... событий, которые происходили на Майдане в 2014 году. Мы должны сказать, что враг очень коварен, очень силен он очень хорошо, так сказать, выуживает своих же, так сказать, уроки и своих, так сказать, проигранных баталей, И это мы должны, так сказать, признать. Это факт. Вот на примере Грузии, они этого сделали. С другой стороны, должен сказать, что грузинская мечта, которая, естественно, абсолютно, как говорится, действовала, про указки Кремля, она очень хорошо, так сказать, я бы сказал, Играла на правоцентристских, национальтистский, как говорится, я бы сказал, мотивах. Кстати, у них была и своя телевидение, которые телевизионные каналы, это три канала, которые абсолютно, как говорится, тоже, так сказать, занимались, я бы сказал, такими, я бы сказал, умыванием мозгов. И, как говорится, тоже способствовали ведению планомерной, я бы сказал, пропагандистской кампании, живой кампании в контексте фейк-ньюсов, но... Это тоже имело свой, так сказать, к сожалению, как говорится, позитивный момент того, что этот русский российский закон был принят. И что самое интересное, что э, я думаю, что э, Кремль здесь, э, это была как бы вот, первая попытка того, чтобы как-то вот, э, чтобы удалить стигматизацию. Э, того э, сегмента, который называется, например, антироссийские сентенции Грузии. Это вот специально было подогнано в этом контексте. С другой стороны, э, здесь имело в виду, как говорится, то, что э, э, были, так сказать, вовлечены конкретные, я бы сказал, силовые структуры, вовлечены были такие специальные зондер команды. И то, что, например, э, не могли, так сказать, э, митингующие агрессивно или, я бы сказал, демонстративно, так сказать, агрессивно действовать, и только мирными путями они хотели, как говорится, провести все этот, этот процесс. С другой стороны, имелось уже, как говорится, полное, как говорится, так сказать, перечень агрессивных мероприятий, похищения людей, избиения, даже до так, чуть ли не до, до, до смерти и так далее, которые, к сожалению, тоже, так сказать, имели свое действие. То есть запугивание, как говорится, и те недемократические методы, которые используются в Беларуси и в России. К сожалению, вот в Беларуси, как говорится, этот метод, как говорится, в контексте Лука, Лукашенко и Батьки, помог последнему, как говорится, чтобы как-то захватить, не захватить, а продлить свой авторитарный режим. То есть то же самое произошло и у нас. Вот. Вот эти я могу сказать только вот я бы сказал общие это сказать причины, почему это произошло. Но несмотря на это борьба продолжается и борьба уже принимает я бы сказал очень острый я бы сказал острую форму, потому что вот вчера вот как раз моя жена мне сказала, что как раз оказывается что тысяч молодых людей уже так сказать в этом году имеют право идти чтобы иметь право идти на выборы. Это уже сильнейшая я бы сказал количество людей, или членщина, так сказать, масса электората, которая может повлиять на то, то референдум, который как раз президент Грузии обмолвился и как раз уже так сказать, объявила о создании единого, так сказать, прозападного фронта и что борьба будет продолжаться с новой силой. Вот вчера был большой митинг, концерт, были, были солидарны с теми людьми, которых незаконно арестовали и держат, я бы сказал, до сих пор за стенках. Это очень важно. И просто то, что можно сказать позитивно, что народ не смогли запугать. Это очень важно. Я думаю, что сейчас уже боится правящая клика, потому что на выборах, если будут проведены выборы, то они абсолютно, так сказать, проиграют, так же, как проиграл, например, авторитарный режим Михаила Саакашвили во время выборов 2012 года 1 октября. Хотя Михаил Саакашвили хотел провести там даже военный переворот. Но этого, этого как то не случилось, но тогда Запад был, так сказать, с нами, тогда, так сказать, вся так сказать, население вышло и пошло на выборы, то же самое произойдет и сейчас. То есть здесь уже важно, как Запад будет свои слова, которые они, как говорится, уже, так сказать, высказали, будут, соблю... будут блюсти и как они будут, так сказать, вести такую жесткую политику по отношению, э, например, это нынешнего, так сказать, правящей клики, потому что мне вот не понравилась такая позиция руководства Североатлантического альянса, которая, так сказать, что, несмотря на это, они будут продолжать, они будут продолжать сотрудничать с этим режимом. Я вот категорически это не понимаю, потому что такие, как говорится, слоги, такие игры, я бы сказал, э, я, ну так можно сказать, э, с тенозаврами, да, или такими представителями авторитарного режима, я не думаю, что так сказать, тогда обратно доведут. И это еще помешает той борьбе, которую сейчас мы ведем против этого авторитарного правления. Такого правления. Так что в этом контексте я думаю, что и Запад должен, так сказать, принять очень жесткие меры. Это, во-первых, и, естественно, наложить конкретные санкции, персональные санкции, даже начальник семьи. Это очень важно, потому что это очень действует. И я могу сказать, что подтверждаю, что даже все нервничают, даже правящей партии и боятся такого феномена. Во-первых, во-вторых, то, что уже, так сказать, молодежь и особенно вот фолькланецкий нельзя остановить, это тоже факт, и они уже абсолютно, так сказать, подхватили знамя и доведут это до конца. И третье, чтобы вот время не дать, не да, чтобы не дать возможность правящей партии, чтобы они они сфорсифицировали выборы, и на выборах все должны пойти единым фронтом, чтобы уже, так сказать, там уже абсолютно проголосовать против тех, которые мешают Грузии вступить в НАТО и Евросоюз, и которые действуют вне конституционных рамок. Пане Вахтанге, от, говорили про вибори, говорили про те, що дійсно там чули ми якісь залякування від наших західних експертів стосовно Грузії, якщо вона підпише прийме цей закон. Як життя Грузії зміниться до цього проміжку, от, поки не буде виборів? Тому що ми розуміємо, що дійсно може бути таке, що зміниться влада і так далі, але все одно країні треба ще там, скільки до півроку, да чи чотири місяці ще жити треба. Да, що зміниться? Ну, я думаю, что пока еще ничего не изменится, потому что формально Конституцию никто не отменял. То есть, статья 78 остается, и это остается приоритетным. Даже вот премьер-министр Реклика, так называемый премьер-министр Реклика даже то признал, что в 2030 году, так сказать, он дал такую клятву, что Грузия войдет в состав Евросоюза. Ну, как это всего, так сказать, мудрой, как говорится, головой это произойдет, черт его знает, но... Ну, так он, так сказать, обмолвился. Даже он не может, это, как говорится, пока что отрицать и вычеркнуть эту, эту голову из этой нашей Конституции. Это, во-первых. Во-вторых, я думаю, что на стороне, так сказать, тех сил, которые борются за демократию и борются за западный образ жизни, все-таки есть политическая оппозиция и президент Грузии, который является и верховным главнокомандующим и представляет Грузию на обиженной арене. И это очень важный фактор. То есть уже э, возможно объединение всех политических сил на уровне МПО и так далее вокруг Салана Зарубежьевича. Что самое интересное, неправительственные организации, они уже готовы обжаловать в Конституционном суде. Это очень важно, потому что это уже, как говорится, Конституционный суд уже не, может, так сказать, не апеллировать, что это было, не было нарушение Конституции. Это тоже важно, что через Конституционный суд дать возможность, чтобы этот закон не вошел в силу, это очень важно, или хотя бы, так сказать, остановить значит, процесс того, чтобы этот, этот закон вошел в силу и как-то вот растянуть процесс до, поры, до, до той поры, когда Конституционный суд уже объявит свой вердикт и уже, а тот, третий вариант, обжаловать уже значит, в Талужском суде по правам человека. И тоже может, так сказать, обнулить и хотя бы временно, как говорится, придержать осуществление этого закона. И так что рычаги еще, так сказать, есть, еще такие мощные рычаги в этом контексте. Так что я думаю, что президент Грузии вот впервые будет такой интересный случай, что президент Грузии обжалует принятие этого закона в судей. Это очень важно. Также я думаю, что все, что случилось, все к лучшему. Я думаю, что вот так. У нас есть в Грузии такая поговорка, что э, даже плохие, так сказать, вести являются хорошими вестями. Да? Ну, так, можно сказать. В этом контексте могу сказать, что даже то, что президент Грузии обжалует э, этот, э, это решение, как говорится, в Конституционный суд, является более высоким, более веским, потому что уже э, президент Грузии является политической фигурой и отказать... Э, Ей, конечно, он уже не может. А в конституционном суде там сидят тоже здравомышленные люди, которые понимают, где правда, а где и ложь. Так что это тоже, так сказать, хороший момент, хороший, так сказать, процесс, который можно перевести, я бы сказал, в русло такого здравого оптимизма. И я думаю, что главное, чтобы дотянуть, дотянуть эти процессы до выборов, и уже во время как раз не дать возможность, чтобы выборы были фальсифицированы, и прийти и большим так сказать, количеством, абсолютно, так сказать, дать большой отпор в контексте де референдума, вот таким, я бы сказал, провокационным силам, каковым является грузинская мечта и ее сателлиты. Пане Вахтанге, і давайте так наостанок коротко ваші прогнози. Що чекає на Грузію? Які, е, чи дійсно нам чекати, що під час виборів е, грузинська мрія повністю провалиться і прийде повністю інша партія? Що взагалі, які ваші прогнози? Ну не да, знаю. Я думаю, що прогнози так складать можуть бути оптимістики. Тому що якщо через конституційний студ Стасбурга ми як зможемо як це, рішення того. этого законопроекта, то есть это законопроект, чтобы не вошел в силу до, так сказать, выборов, условно можно сказать, это уже позитивный момент. Это тоже, так сказать, даст возможность правящие силы, как говорится, чтобы воспользоваться, чтобы как раз закрыть МПО, не дать возможность международным наблюдателям провести абсолютно честный мониторинг и такие, чтобы эти процессы были, как говорится, абсолютно транспарентными Это очень хороший момент. Я думаю, что с новой силой уже в сентябре, даже, то есть все эти протестные массовые волнения и протесты будут продолжаться до октября. И никто не собирается сидеть дома. Это тоже оппозитивный момент. Я думаю, что в этом контексте процесс беларусации в Грузии не пройдет. Это мой такой личный такой, такой, э, прогноз. Я думаю, что в октябре мы победим. Рашид не, Рашид не пройдет. Дякуємо, пане Вахтанг, за те, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Вахтанг Майсай, експерт центру зовнішньополітичних досліджень з Грузії. Говорили про ситуацію в Грузії, адже там підписали закон про іноземних агентів. А я ж дякую за те, що ви обираєте РБК Україна і залишайтеся із нами.